Всем привет, ребята, с вами обзор мои, моего поклота. И мы будем не только смотреть мои рисунки, мы будем еще и рисовать. Ну, начнем. Первая картинка это вот, не обращайте на это внимание, я просто эм, рас, раскрашивала, у меня тут порвалось. Первая картинка моя, это девочка и написано «Подпишись на канал». Дальше тут еще одна девочка мне не понравилась ее рука, поэтому лучше не смотреть. Так тут дальше куска. Он несет типа книжку. Тут куска несет книжку. И он говорит: пошли на свидание. Мэйлина". У него тут корона, она не очень получилась. И тут Мэйлина Как раз говорит, нет, куску. Так, я уничтожу куска. как вы уже догадались, это изма. Тут зелья, а это нельзя смотреть. Вот, я не пролесну. Вот, это э, девочка, тут деревня. Это китика, которая у меня не получилась почему мама пользовалась моей тетрадкой? Что Блин, как скучно. Эта девушка, она читает книжку. А это, типа, мужчина, а это девушка. Ох, отстань. Это мама писала. Ой, а это, короче, мама, папа, понятно. Такс. А это как его? Девочка опять. Собачонка. Вот собачонка у меня вот получилась. Собачонка. И котик тут вот получился. А тут принцесса. Так, М -м, нечего смотреть. Так, тут девушка опять. Я робот робот по клеточкам. Это косичка. Это карякули. Это, короче, я пыталась рисовать, но у меня ничего не получилось мне понравился цветочек, надо было его раскрасить по-красивому. Ну вот этот красивый. А это моя мама. И сегодня, как я и обещала, мы будем рисовать. Погнали! А рисовать я буду себя. Я буду себя рисовать не как прям на картинке, а просто типа я там платье там все такое. Ну вы поняли рисуем контур лица. Если кто-то рисует по-другому, пожалуйста, не надо гневных комментариев. То, что ты рисуешь неправильно и все такое. Вы можете наоборот узнать, как еще можно рисовать. Так, и я, когда нарисовала челку, я не рисую сразу волос, потому что у меня своя схема. Мне надо еще нарисовать, ой, мне надо нарисовать еще как-то тело и плечи. Поэтому мы начинаем рисовать глаза. Глаз не очень получился, но посмотрим. Да чего? Мне не очень. Стерем. Вы скажете, Лариса, почему ты стираешь такой большой стиркой? Потому что она стирает очень хорошо. Это я так стираю слабо, потому что не хочу, чтобы стерелся контур. Да чё, ладно, получается, так получается. Такс, такс, такс. У меня карандаш не точен. Получается вот как. Ну Ладно. Это будет не один рисунок. Я нос рисую так. И губы. Губы. Улыбка. Так. Давайте я сейчас поточу карандаш. Я его поточила. Я его поточила. Вот. Вот он какой-то красивенький. Да шея толстая у меня шея не такая толстая это моя кошка там уронит так что у меня были небольшие проблемы с шумом я уже я нарисовала руки у меня опять были шумы из-за мамы, потому что она разговаривала по телефону. Так, мы рисуем туловище. Ну, конечно, я не такая худая, но почему бы не просто? Мы нарисовали туловище. Я буду в штанах. Так. Теперь штанишки.

Ну, вот тут прорисуем. И у нас получилось таким образом риски, м -м -м -м, это вот это вот. Теперь можно попробовать нарисовать по вот, ободок. вот. А ободок я как раскрашу потом. Я все тут раскрашу. Можно нарисовать теперь да. какой-нибудь узор, например, солнышко. Солнышко. Но я вот, не вот представляю вот в подвале, вот как вот. Я перерисовала ну э, ремешок и карманы. Вот можно что-нибудь что я... еще перерисовать, но я поставлю на паузу. Я много чего перерисовала: деревья, солнышко, поляну, типа травинки тут, дорожку где-то и раскрашу я их за секунду, как супер человек. Вы ничего не увидите. Шу. Блин, предупреждаю, я буду. Вдруг раскрашивать карандашами и буду показывать, когда раскрашу где-то 5 предметов. Ну или 2. Да, 2. Поехали. Как я обещала, я раскрасила два объекта. Эту тропинку тут выглядит не очень ярко. Да, вообще, я как-то не ярко раскрасила. Вот, тут не хватает. Короче, я в темноте сижу только от телефона фонарик, когда снимаю. Вот, и я пойду к себе продолжим, когда я раскрашу уже три предмета на этой картинке. Я все в финале нашла такой цвет, как бы поярче. Вот, и раскрасила дуб и солнышко. То есть, а теперь будет четыре предмета, я обратно включу. Я раскрасила четыре предмета. Футболка, трава, вот эти травинки. Это получается раз, два, три, четыре пень четвертый. Теперь, когда раскрашу, уже все. И вот я раскрасила все штаны, волосы, деревья. А, ну солнце и так Почему у меня такие волосы? Потому что я так захотела. Точилочка. На этом все. И я нарисую еще один рисунок. И это у нас написано. Подпишись и лайк поставь и сердечко и вот такое миленькое сердечко, которое я рисовала по клеточку. Ну, типа такое. М -м -м. Вот. И на этом все. Еще раз покажу мою картинку. Вот. А если вы хотите увидеть продолжение, то под этим видео. То под этим видео наберется один лайк, честно, если наберется один лайк, и напишется, и напишется хотя бы три комментария, что мне нарисовать, то я сниму. Напишется три комментария, я нарисую три рисунка. Напишется два, нарисую два. Напишется один, нарисую один. Напишется десять, нарисую пять, а на следующий раз тоже пять. Поэтому... Всех целую, обожаю, обнимаю, пока.